официальных сайтах о музыке. В интернете много сайтов, всех не сосчитать. Сайты состоят из файлов, это надо знать. Люди файлы загружают, публикуют, удаляют зипы, доки, mp3. Вон летит Ави, смотри. Ну и, конечно, котики. Ты посмотри, какие няшки. Ну и, конечно, котики. Ах, какие няшки. Вы танцоры квадратные! И вы тоже!